Всем доброго времени суток! Приветствую вас на своем канале. Я хочу поблагодарить вас, мои дорогие друзья, подписчики моего канала, гости моего канала, за то, что вы со мной, за ваше доверие, за ваши лайки, комментарии, пожелания. Особо признательна тем, кто отправляет мне донаты, кто оказывает помощь, поддерживает меня, помогает в развитии моего канала, оказывает денежную помощь, поддержку. Я всем вам благодарна и желаю вам всего самого хорошего, мира, добра, любви, счастья, здоровья, всех благ, а также защиты и покровительства высших сил. Сегодня хочу предложить вам расклад «Ветер перемен ворвется в вашу жизнь». Итак, давайте смотреть, какой же ветер перемен скоро ворвется в вашу жизнь. Ветер перемен, который скоро ворвется в вашу жизнь. Давайте посмотрим, что же это за ветер перемен, с чем будут связаны эти перемены, которые ворвутся в вашу жизнь. Итак, смотрим. Смотрим. Ну, здесь вам придется принимать какое-то решение. Здесь нужно будет вам делать какой-то выбор. Руна Урус это ассоциируется со стихией огня. Очень необузданный, неукротимый, мощный. Поэтому она говорит о том, что вас ждут очень сильные изменения в вашей жизни. Наконец-то вы вступление в пору зрелости, развития, прогресс. В этом пламени руны Урус должно сгореть все ненужное, все то, что вам мешает. Если вы болели, то это говорит, руна Урус говорит о том, что произойдет исцеление от болезни. Наконец-то вы выберетесь на свободу. Вы будете праздновать свою победу. И победа будет. Вот ваша корона, ваша победа. То есть вас ожидает исцеление, борьба с каким-то недугом, с болезнью. И руна Урус помогает вам справиться с этой болезнью, с этим недугом. Вы будете праздновать победу. Руна Райда. Вас ожидают здесь какие-то путешествия. Могут быть какие-то конкретные поездки, передвижения, прекрасное путешествие, посещение интересных мест, встреча с симпатичными, интересными попутчиками, с которыми интересно будет проводить время. Но также это может быть и духовный путь. Да, видите, вам придется принимать решение, вы до конца не понимаете, какой выбор вам делать, нужно ли вам это. Однако вам стоит преодолеть сомнения и начать движение по дороге самопознания. Подходящее время сейчас вам совершать сделку и делать выбор. И решать свою проблему. Искать и находить лучший вариант. И, естественно, этот вариант вы найдете. Сомневаться вам не стоит. Вы на верном пути. Ну, также здесь Фрея, богиня Фрея вышла, которая говорит о том, что у вас есть внешняя красота, ум, и вы очень деятельная натура. Мудрость, страсть. Следуйте своим желаниям, вы исцелитесь. Вас поддерживают богиня, силы 4 стихий, плодородие тоже вас поддерживает. Да, скоро получите какое-то сообщение, а также вы исцелитесь от каких-то зависимостей, которые идут, негатив идет от какой-то женщины. Ну,
Немножко вам нужно подождать. Всему свое время. Ну, скоро вы освобождаетесь от иллюзий, от зависимости, от страхов, от злых людей. Сбрасываете оковы и двигаетесь вперед. Высшие силы вас поддерживают, протягивают вам руку помощи. Так что бояться вам не надо. Вот такой был расклад, такой ветер перемен врывается в вашу жизнь. Очень благоприятные изменения. Ну, чтобы расклады сбывались, подписывайтесь на мой канал. Желаю вам всего хорошего. До новых встреч. До свидания.